Всем привет! Сегодня у нас в родном КПИ проходит турнир по боксу, где крепкие парни доказывают свое преимущество над соперниками. Мене звати Сергій. Раніше навчався нау. На жаль, нау таких змагань не відбувалося, а тут є. Неравиться, що все чітко організовано, що цікаві бої. Просто прийшов підтримати друга. Глеб, удачі та бойового настрою. Популярність, слава, сила, мощ все це синоніми слова чемпіон. І з нами побеседують чемпіон в категорії 75 кілограм. Максим Нікітін. Здравствуйте. Здравствуй, Максим. Как тебе вообще бой? Ну, бой у меня был очень быстрый, секунд 10-15. Ну, конечно, чувство на ринге, ну, нельзя сравнить ни с чем вообще. Ты выходишь, ты один на один с противниками, и все зависит только от тебя. Да. Я не боксер, я занимаюсь рукопашным боем лет 7-8. А по боксу решил выступить. Ну, я умею боксировать, решил выступить по боксу. Ну, и выиграл. Ну, спорт это моя жизнь, вообще. Это вот практически синонимы. То есть, ну, это жизненный опыт, это умение побеждать. Бороться, справляться. То есть ну, эти навыки я чувствую, я их использую не только в спорте. Они помогают мне в учебе, на сессии. То есть, ну, вот желание вот, продолжать, продолжать и не сдаваться. В спорте ты чувствуешь жизнь полностью. Во всех ее красках, полностью весь ее вкус. Популяризация любого вида спорта – это хорошо, особенно такого, как бокс. Участвует 80 студентов приходят еще за студентов по более человек 100, оно массово получается и в этом во всех весовых категориях выступают как новички, так немножко не профессионалы, те, которые чуть побольше занимались боксом я фаворитов не выделяю, потому что со временем они выходят немножко на высший уровень и тогда их мы отдаем сборную КПИ, в течение где-то полугода можно подготовить уровень класса С, там А, Б, и выходить и боксировать. Я против женского бокса, но девочки приходят на тренировки к нам, тренируются, выходят на ринг, одевают перчатки, боксируют, только в атаке, а мальчики, которые более опытные, они в защите, потому что есть девочки, которые могут хорошо еще так постоять за себя, еще защитить пару парней. Вот. Пусть э, вся нация наша будет здоровая. Слава Украине. Это была самая спортивная передача КПИ. Кто первый? Будьте в форме.